Алексей, привет! Что за работу сегодня будем выполнять? Глину немножко убрать от траншеи зимней. Выкопали газ, да? Да. Уже стоит труба, да? И людям негде пройти даже. Видимо, зимой закапывали вместе с снегом, да, видимо. снегом, да. Сейчас буду пробовать. Ты закапывал или не ты? Это просто попросили поправить. И вот откуда? Туда он, да. Всю дорогу, до да? леса, да. Как будешь делать это? Чем? Ковшом, наверное. Задний Там, ковш. видишь, мусор внизу. Там камни всякие, что только нету. То есть будешь выбирать на потихоньку? грибу и потом проедусь по траншее пару раз. По-другому здесь никак. Понял. Даже мышь сдохла. От неровности? Да. Ну, давайте понаблюдаем, друзья, немножко, как Алексей работает. Какая длинная стрела, друзья. А какие обороты двигателя сейчас? 1500?
Все для вас, друзья, хороший кадр. Все для вас.
наверное, лучше не получится. Лучше будет потом, Дорогу еще когда будет дорогу делать. сделаем, да. Ну все. Утрамбовали, выровняли, Да. как смогли. Что да. смогли, поправили. Хотя бы можно ездить, ходить, а то реально страшно, машина упадет. Так дальше пойдешь, да? Да. До самого конца. Давай, удачи, Алексей. Все, друзья, поедем мы. Вот так. Алексей протянул, растянул глину, утрамбовал траншею колесами. Потом они еще будут здесь асфальтной крошкой делать. Еще снимут немножко эту глину отсюда, да? Потому что когда копали, видите, на дороге глина сверху слой. Видимо, зимой копали. Они снимут еще слой глины и потом асфальтной крошки дорогу пройдут. Вот такая жизнь оператора, собственника спецтехники в одном лице. А с вами был я, Владимир Карлюк. Всем удачи, всем добра. До новых встреч.